Я вхожу в гуманитарную ассоциацию Надия Эспах, которая была создана во Франции в 1994 году, и которая сейчас пытается, чем может помочь беженцам, помочь семьям пострадавшим от войны, помочь раненым нас немного совсем, нас горсточка девочек, нас около 10 человек, не больше. Все заняты, у всех своя работа. Вот, но мы пытаемся хотя бы раз в месяц собраться и складывать посылки. Ищите, там вот женские брюки, а вот здесь можете в коридоре, там коробка с юбками, пиджаки мужские, пиджаки женские и коробка с платьями. Там. Всего полно, гляньте, все есть помощь какая. Вы что, со всех стран? Ну, все есть, все, что можно говорить. Помогает весь мир. И Франция, и Германия, и Италия, и Нидерланды, и Америка. Все есть. Щиро ему за такую поддержку, что у нас война, страшная война. Я насиделась под градами, под всеми видами оружия. Очень страшно. Меня тут никто не причесняет, ни в Западной Украине, никто. Я говорю на русском языке, хоть умею говорить на украинском. Щиро дякую, великое спасибо всем странам, всему миру. И всем и сильно вылыкая, как говорят, дякую нашим хлопцам, которые воюют за свою землю. Которые на передовой, сами знаете, как они под обстрелами день и ночь. Днем и ночью их бьют, бедных. Мы за них плачем, я Богу молюсь, хожу в церковь. Чтобы Украина выстояла, чтобы победила, и я уверена, что Украина выстоит, потому что мы украинцы. Мне кажется, такой нации нет, как мы, что мы должны выстоять, и мы победим. Очень трудно, очень тяжело, но Украина вырвется вперед. Я считаю так. Ну, через мир ИКО было передано э, медикаменты, белизна, на, э, лишка функциональные, вот и. Вироби медичного призначення. От, тому це те, що вкрай необхідно кожен день, щоденно, яке використовується для нормального функціонування лікарні. Я ну, щиро вдячний тій діаспорі, яка. Я розумію, що це організовано, що так воно ну, хаотично воно не, не відбулося. І, звичайно, подяка передусім, хто виявив таке бажання, і тим, хто організовував таке. Тому що це значна робота, вона тяжка робота і потребує ну не тільки так сказати фізичної, на а й морального стану душі. І це головне, те, що потрібно цінити в людях.